Сегодня 30 жовтня, и вот ж у Саши у на брест-центр. Боже, как эта курточка красиво выглядит на этом. Она в жизни темнее, а в экране такая яркая. Наверное, потому что камера эта токовская. Она делает так все поярче. Ой, если бы она была в жизни ярко, мне не нравится. Это купила недавно девочка. На Амазоне. Ну, я ж надеюсь, скоро я буду ездить. С чего начала. Я иду в брест центр потім розкажу. Сподіваюся, що я скоро буду їздити і я зможу поїхати в магазин, собі щось вибрати. А так я що, Амазон. Це тому, що Стівен робить. У нас ті два выходных. в суботу я учуся, В неділю він віддихає, я його розумію. В будній день, ну що, ну він робить Вечером, де я поїду. Коротше, немає можливості, щоб він мене возив по магазинах. Ну я ж учусь. Що якраз хотіла про це розказати. я в себе чувствую уже силы. Я могу сдать эту страны экзамен. Возможно, там я буду, конечно, в напряжении, ну, не на расслабоне его сдавать, но мы накатываем той маршрут, и все, что мне надо делать, все упраж... там, упражнения надо, там, задний ход, параллельная парковка и гаражный паркинг задом 90 градусов. Вот эти три упражнения мне надо сделать. И там проехаться по определенному маршруту. Я это все уже могу сдать. И инструктор говорит, что ну, давай уже, короче, ну, делай этот опыт, потому что там его еще ждать надо недели три. Ты же не то, что захотел завтра сдать и поехав сдав. Я до Стивана цепляюсь, давай мне делать этот А он говорит, еще рано. Ну что рано? скажет, тебе надо набраться больше уверенности. Я согласна, конечно. Это мудро. Набраться больше уверенности. Боже, я так уже сейчас замечаю всякие нарушения. Раньше вообще не замечала. Так а что мне мешает сдать, иметь эти права и набираться с тобой вместе ну, этого опыта? Ну, вроде ничего не мешает. Нет, накатываю. Так это же гроши, это инструктор гроши стоит. 120 долларов э, 2 часа. Я с ним каталась два раза в неделю, но сейчас уже планирую хотя бы раз в неделю и один раз буду Стивена эксплуатировать, чтобы он со мной сидел. Это ж дорого. Кстати, кому нужен инструктор, Атланта, Джорджия, я рекомендую, очень классный, прям хорошо он не нервный. Ясно не нервно боле. Я с не веду, говорю, Вин, Валентина, не едь бордюр. Валентина, тут надо... Каже, боже, сколько у вас терпения. Мы на сколько у вас терпения. Я пожалуй, говорю, на вашем месте уже пора лап. Нервно больна. Ну, у меня такая работа, наверное. Чем речі, чим займається, чи це підробіток, чи це його основна робота. Не знаю, ми так особливо не була. Ну просто нам нема кота. Він щось може і там розказує, мені навіть якісь правила розказує, коли я їду, веду машину. Я його не чую, говорю, Сергій, я вас не слышу, я вся в напряженні, ота моя, вся, ота вся харя моя. А, коротше, рекомендую вам цього, якщо комусь треба, обращайтесь, я в лічку дам всі ці координати. А со Стівеном, якщо я буду їхати, в экстремальной ситуации, он, что на английском скажет, я не успею своей головой, своими мозгами перевести и не успею среагировать. Вот что я переживаю. Поэтому со Стивеном, если я буду ездить, то я буду каким-то легким маршрутом. Я I told about driving, Стивен. Не переживай, я. Я не тебя рекламирую. Я инструктора рекламирую. Стивена не видам инструктора, пожалуйста. Вот, и Сашвин как мудрый мужчина. Ой, здесь все. Стивен очень мудрый. Он такие вещи на рассказы, прям вообще мудрый. Вот и Мне нравится, когда мужчина умный. Серьезно. Это так сексуально. Да, это правильно, конечно, набраться опыта. Так а что мне мешает сдать экзамены, получить права и набираться опыта? Может, не переживаешь, что если я получу права, то я ну, буду я гайну десь и десь в аварию попаду. Ой, так мне эта курточка красивая на этот. Ну, это только видео, девочка, она так красиво выглядит, ярко-синяя. Вот а так она темная. Чё? Вот если бы она такая была в жизни, я хотела бы такую. Вот такая какая фирма. Купила за 50 с чем-то долларов. Тут этот... Так, гусыный... пух. Но он такой тоненький, тоненький, тоненький. Она легкая, легкая, легкая. Тонюсенькая. Я, так, я хотела такую тонюсенькую, тоненькую, легенькую, легенькую. А она еще выявила с этим... Я даже не думала, что она с этим гусиным пухом, и она тепла. Я вот так думаю, это и стирать надо, это, ну, в смысле, не сушить, а, ну, на это. Ну, когда была какая-то курточка, напомню, с таким пухом натуральным. Возиться с ним, конечно, то, что оно сушит. Должно сохнуть на воздухе, по-моему, да? Как эту то куплю. Ну, но очень она классненькая. Мне так она нравится. Вот. И едем, короче, в этот пресс-центр. Что там мне скажут? А, кстати, кстати, у меня груди стали лучше. Прям сейчас очень... Я вот заеду, я не знаю, просто расскажу свою историю, что нам не скажут. У меня прошли месячные, очень такие классные, такие девичьи. И все, и худяшки мои стали легенькие и приятненькие. Нет ни тяжести, ни боли. Вот Такие прям, как тряпочки. Неприятно, <laughs> когда они как тряпочки. Я, ну раз, а уже назначен? Ну, в смысле, как по нашему? Запись. Запись до врача раз уже есть. То, что надо ехать. Расскажу, вдруг оно опять повторится, правильно? Сейчас вести порядок. Ладно, потом расскажу была у доктора в, в брест-центре. И что я могу сказать? Ничего я не могу сказать. Сказала, переживи этот период. Я объяснила всю, всю, всю ситуацию свою. Кому интересно мое состояние здоровья, послушайте. Что значит? У меня идут месячные. И грудь наливается и болит. А она каже у тебя, короче, предменопауза. Вот. И надо... Иногда... Такая... Приводчик был очень хороший. Живой прям женщина. Прям очень хорошо. Прям такая... Очень профессионал. Все запоминала. Я так тарабанила, быстро все рассказывала. Она все запоминала и все пересказывала. И... Но... Прикиньте, я понимаю, как она переводит. Она... она четко переводит то, что я сказала. Я прям все понимаю, что она перевела. сама так как она сказать, я не могу. Дали мне ну, переводчика женщину. Оля, по-моему. И я вот рассказываю всю свою историю. Мне же надо быстро. И я так все... И она все поняла. У нее листочек. Она там кое-что там себе черкала. Черный left. Тут нема поворота. Она говорит, черный left. Where? Не знаю, Стивен. In half a mile, turn left onto Aurora court. Куда завезла нас? Что все я такая сумбурно, да? Можно рассказать только. Она все перевела. Молодец, мне это Оля понравилась. Прям это хорошо переводила эта женщина. И доктор был классный. А доктор была молодая девушка, чернокожая. Надя зовут. Прям Надя. Надя. Она кажется мне не, она ведь мне необычное имя. В общем, она мне так выслушала все. Она это а я говорю, я понимаю, она говорит, ты понимаешь, что у тебя сейчас такой период, я говорю, я понимаю, ну так а оно болит? Ну, как я говорю, сейчас я в данный момент приехала, у меня грудь не болит. У меня прошли месячные, очень хорошие, обильные. Right куда заехала, люди тут живут, сейчас он заехали, какие вот Живут люди. Sign, Видите, куда мы приехали? Дом для одной семьи. Старые дома, ну такие, это прикольные. In half a mile, turn left onto Drive. Это дом для одной семьи, поняли? я. Может быть, 30 или 40. 40 лет. Прикольно. Говорит, этим домам примерно по 30-40 лет. Ну, я не думаю. Я думаю, им больше лет. Гляньте, какой старый дом. Я думаю, им больше лет. Лет 50, может быть. Maybe 50 years. Maybe. Завтра Хэллоуин. Видите, вот люди. вот так дома свои украшают. Я говорю, может мне лепро надо вернуть? Она говорит, а это да не надо он тебе, говорит, не надо. У тебя прыгают гормоны, прогестерон, эстроген, прогестерон туды-сюды. И грудь не знает, как реагировать, наливается и болит. Окей. А, она мне выписала там, что-то. Она говорит, ну я тебе выпишу. Наряд ли она тебе это поможет? Ну, если хочешь. Масло примулы, примулы. Я только что загуглила, это такие цветочек красивые примула. Витамин Д, витамин Е и вот какое-то масло примулы, оно в таблетках это пить. Почитала, оно как бы облегчает симптомы. Девочки, а у кого-то, ну, меня же смотрят женщины моего возраста, проходила, ну, как проходили вот эти вот периоды тяжелые женские, чьи, Каких их назвать, их тяжелые, они тяжелые. У меня нет ни отливов, ни приливов месячных. тут я себя считаю, что у меня ничего нет. Ну, ну, что есть, я знаю, что меня там есть. Ой, как этот анализ называется? Я тут напишу, что... Ну, и показываю, что все уже. Что заканчивается. Может такое быть, что менопауза вот так вот без вот таких Ну, вот не мама этих, этих таких симптомов, как вот обычные такие, когда потеют, вот жар бросаем. А, у меня, меня такого вот проблема с грудями. Это вот моя другая проблема. Я не понимаю. Такие откровенные видео. Девочки, кто с вами, кто вам что-то расскажет? Да? Пишет, о, ты дурна, ты рассказываешь. Бля, таки так и рассказываешь. Как иначе я что-то, я что шо... я рассказываю? Я, я рассказываю, что у всех в головах у женщин. Что? опять красивые дома. Нормальный процесс, девочки, а что? И мужчин так. Вот там меня тоже мужики дивлятся, а они думают, что их это не касается. вас тоже это касается. У вас там по-другому свои проблемы. У нас свои. Все природно, все натурально. Каждому, у каждого по-разному проходы. Какое-то видео получилось дурновато, правда? Ну вот. А, мы потом заехали после это, в больницы, съели бургер. Я не ем 24 на 7. Я иногда, у меня рот иногда просто занят болтовней. Иногда я просто молчу. писать, если бы я так ела, я бы в двери не влазила там, и, и так далее. Как? Откуда вы знаете, как я ем? Ну, ты посмотрела мой ролик три минуты, я ела на камеру. Ты думаешь, что я что, камеру выключила, а дальше это жрут, что? Не понимаю. Не понимаю. Чего вы не есть? мы уже приехали, я это, монтирую видео и думаю, сейчас она начнет мне писать и советовать всякие, знаете, вот эти вот для поддержания женских гормонов, фитопрепараты, залог. Я когда, кстати, его принимала, тазолог. Не помню, по какой причине, я его целый год пила. Чего я его пила? Вот. Ну, мне сейчас нельзя. Вот это все мне сейчас нельзя. Вот эта гормонозаместная терапия мне, мне противопоказана. Если бы у меня не было в моем анамнезе зависимого рака, я бы давно уже поскакала бы до гинеколога, я бы принимала, я бы не боялась бы принимать вот эту гормонозавместную, ой, как, гормонозавместная на украинский? Ну, вот эту вот гормональную терапию. Когда тебе искусственно повышают эстроген. Я бы с удовольствием это все сделала, чтобы продлить немножечко молодость почувствовать себя здоровее. Я бы не боялась, потому что я знаю, что некоторые женщины боятся. Я бы не боялась бы. Но мне нельзя, нельзя. У меня гормонозависимый рак был, который питался эстрогеном. Если сейчас в меня запустить эстроген, и он будет меня бегать по крови в большом количестве, ну, есть возможность возникновения нового ну, образования. Поэтому мне нельзя. В том-то и проблема. Вот. Спасибо вам за советы, но ну, они мне не подходят.